Всем привет, с вами Маша и Ника. Сегодня у нас будет челлендж для собаки. Я буду ей говорить команды с полным ртом, она должна их выполнить. Я не знаю, поймет моя собака ли меня. Я сейчас буду вот так вот снимать. Я буду набивать свой рот не маршмеллоу, не всякими этими, а баранками маленькими. Буду я брать в рот 10 штук. Представляете, 10 штук, если что, блюдечко. Да, собака. И я буду по чуть-чуть баран набивать. Давайте 10 штук набьем. И я попробую сказать команду суслик. Конечно же, я буду ей говорить команды, которые она знает. Раз, два. Вот 10. Ой. Да. Вот 10 у меня баранок. Попробуем засунуть. Не влезает. Не влезает. Ой, все, не могу. Сложно говорить. Возьми еще 3. Ой, 3. Что? Набрала. Ходок. Подожди-ка. Подожди. Слушай. Не понимаю. Слушай. Молодец. Все, чисто кашку. Возьму еще 3. Смотри, команда сидит. Да. Ой. Привет. Привет. Молодец. Полупалка. Полупалка. У меня нет. Команда лежат. Лежат. Куса. Лежат. Вот так. Молодец.
como o forno dia o meu papai falou falta do jeito comanda Xuxa o prato Xuxa olha cozinha Xuxa Xuxa Mas o burro burro Xuxa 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 não Xuxa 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 Nanassu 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 О мой бог. Вот 16 баранов, которые у меня сейчас находились во рту. Вся челюсть болит. Пить надо. Короче, команда она почти выполняет с моей помощью. Только она чуть-чуть на носу не хочет держать эту штучку. Давайте просто покажу. Ник, суслик. Ник, ну давай, ты знаешь же эту команду. Суслик, на носу, на носу. На носу, на носу. Держи на носу. Да. Возьмем на этот раз сразу 15 баранов. Раз, два, три. Все, 15 баранок взяла. Буду сейчас понемножку запихивать. Ой. Я хомяк. Так. Все окей. Ну-ка. Вот это. Ура! Команда. Команда. Да, ура. Да. Лапу. Да. Лапу. Да. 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 Лапу. Да. Да. Лапу. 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 А! Лапу. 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 Сюда. Хуха. Хуха. Хуха.
Слушай. Слушай. Молодец, папа, папа. Папа, папа. Вот. Привет. Вот. Пошел. Пошел. Давай. Ужас. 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 Футбол. Футбол. Это футбол. Футбол. Молодец. Одна последняя. Танцуй. Ползи. Ужас. Ползи. Все. Ползи. На полку. Фу, ребята, у меня весь рот болит, слезы. Я вообще не могу, как это было смешно. Есть такая гора слюнявчатых баранок. Первый раз я взяла 16 баранок. Я взяла 10, потом 3. Вот, 16 баранок. В следующий раз я взяла 15 баранок, а потом еще 2, 17. Вот, получается, что я первый раз не выдержала, сейчас я выплюнула, чтобы закончить видео. Ника, впрочем-то, справлялась. Вот наши баранки, сколько их там. Надеюсь, вам понравилось мое видео. Если да, то подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Кстати, у меня уже 11 подписчиков. Ника очень хорошо справлялась с этими заданиями, так что челлендж ей удался. Ник, нажимай на кнопку. Всем пока. Сейчас нажимай.